Псалом 32. Радуйтесь, праведные о Господе, правым приличен злословит. Славьте Господа на гуслях, пойте Ему на десятиструнной псалтыри. Пойте Ему новую песнь, пойте Ему струны с восклицанием. Ибо Слово Господне право, и все дела Его верны. Он любит правду и суд, милостью Господне полная земля. Словом Господа сотворены небеса, и духом уст Его все воинство их. Он собрал будто груды морские воды, положил бездну в хранилище. Да боится Господа вся земля, да трепещет пред Ним все живущие во вселенной. Ибо Он сказал, и сделалось, Он повелел, и явилось. Господь разрушает советы язычников, уничтожает замыслы народов. Совет же Господень стоит вовек, помышление сердца Его в рот и рот. Блажен народ, у которого Господь есть Бог, племя которое Он избрал наследие себе. С небес презирает Господь, видит всех снов человеческих. С престола, на котором восседает, Он презирает на всех живущих на земле. Он создал сердца всех их и вникает во все дела их. Не спасется царь множеством воинства, исполина не защитит великая сила. Не надежен кон для спасения, не избавит великую силу свою. Вот око Господне над боящимся Его и уповающим на милость Его, что Он душ их спасет от смерти и во время голода пропитает их. Душа наша уповает на Господа, Он помощь наша и защита наша. О Нем веселится сердце наше, ибо на святое имя Его мы уповали. Да будет милость Твоя, Господи, над нами, как мы уповаем на Тебя. Аминь. Молодец.